мы с вами сегодня будем рассматривать эту тему. То есть это внутрикорпоративный сессионарий и назовец. Либо физическая особа, тут, либо сервус, либо по-другому это простыми словами, наймут, зарвичанин, либо мерчимер, раб. То есть наша юриспруденция, которая находится в Украине, является наследником римского права. А в римском праве у нас рабство никто не отменял. И по большому счету получается, что весь народ Украины, не спрашивая его, не объясняя в сути, что такое физичная особа, буквально вынудили, там, потому что люди там пенсии не могли бы получать еще там что-то, открывать предприятия и так далее, то есть фактически получить эти идентификационные коды. И мы с вами получали эти коды, подписывали, что мы согласны, что мы физичная особа, то есть получая как бы, другой как бы, правовой статус. И на самом деле мы сегодня видим, что это, можно сказать, один из основных документов, на основании которого происходит вся юридическая деятельность в, именно в Украине. То есть вы от индикационного кода, вы не сделаете ни одного нотариального действия, никакой операции. То есть все практически именно основано на индикационном коде. А наш паспорт, который синий, да, который был изменен, советский паспорт, мы с вами меняли на синий паспорт, в котором практически не присутствует конституционных норм, в частности, как национальность, то есть он являлся паспортом переходного периода до принятия паспорт карты физической особы, которую нам практически сейчас хотели, в общем-то, ввести, и как бы этот вопрос на сегодняшний день как бы стоит, в общем-то, стоит. Дальше. Был введен Хозяйственный кодекс Украины, тоже уже он приводится под нормативы европейских стандартов, где в статье 52.3 говорится, что все органы державной власти, в том числе правоохранительные и местного самоуправления, не имеют права заниматься некоммерческой деятельностью. То есть логически, если это просто вы написали как бы нормальным языком, то есть они обязаны заниматься только коммерческой деятельностью. Но ну, естественно, то все наши органы власти, там милиция, все другие структуры управления государством являются юридическими лицами. А по статье, по статье, по приказу номер 481 Госкомстата Украины Украины 16 2009 года юридические лица являются статистическими единицами Украины. То есть получается такая интересная картина. У нас как бы все органы власти, которые тоже состоят из физических оси, то есть, все наши министры, там все управленческие все структуры, все являются физическими лицами, все имеют индикационные коды, плюс все такие структуры организованы в юридические лица, которые являются нестатическими единицами Украины. То есть, фактически, весь народ Украины на сегодняшний день выведен за рамки Конституции Украины. То есть есть Конституция Украины, а народ Украины, все 45 миллионов, находится поза межами Украины. И вот здесь происходит жизнедеятельность на сегодняшний день всех наших структур. Это Верховная Рада, это там все там все структуры управления там все, все что, ну, все, что мы видим, как в нашем государстве. В то же время и весь народ Украины. Вот получилась такая картинка на сегодняшний день, то, что мы имеем. Ну еще давайте просмотрим, такой, допустим, закон э, восстановления кабинета министров э, номер 190 от 24.02.2010 года. Это выписала Тимошенко еще будущий премьер-министр. Очень маленький такой как бы восстановление, о котором говорится функции по регистрации, место жительства, пребывания физических лиц в Украине, возможно, на державную миграционную службу. Он там претерпел определенные изменения, за, за несколько там раз его там изменяли, но в итоге, что мы имеем? Что э, наши паспортные столы на сегодняшний день называют, называются миграционными службами, и если вы возьмете, посмотрите паспорт, человека, который уже получали паспорта вот, э, с 2012 года, допустим, то вы увидите, что э, там, где у нас на второй страничке было написано, кто выдал, там РОХРО, ВД, допустим, Харьковской области, Министерство внутренних справ, да, выдавал, то сейчас вот там уже написано ВДВД, миграционная служба, и стоит печать, не Министерство внутренних прав а в своей печати миграционные службы. То есть все логически, согласно договору с Евросоюзом, понятие внутренних корпоративных сценарий, физическая особа, иноземность, все население Украины вывели за рамки Конституции Украины, то есть вот Украина, да, как бы это наша Украина, вот она стоит на Конституции, вывели за пределы, превратили в мигрантов и регистрируют и выдают паспорта уже в службы. Вот она, миграционная служба. Это есть. Вы можете пойти в любую, как бы, задать любой паспортистский вопрос, и так как бы я ж не говорю ничего такого. Это я вам просто констатирую факты и те документы, которые реально приняты в соответствии с договором о Евросоюзе 1994 -го года. Дальше. Закон Украины о державной регистрации актов цивильного состояния был принят взамен державной регистрации актов гражданского состояния. Ну, тоже явно понятно что почему-то поменяли гражданское на слово цивильное. Не ставки, не военные, как бы обозначает слово цивильное, да? И там уже регистратор рождения уже не человека, а регистратор рождения физического лица. То есть раба, будем говорить это прямым словом, да? То есть фактически все это приводится именно в соответствии с этими именно договором, который 1994 -го года. Но что происходит параллельно? Все было бы плачевно, а тут еще там, я еще раз акцентирую внимание на то, что в 2007 был скасованный закон про власти, и тоже он прошел как-то так вот незамеченно для всех, как-то никто даже на него внимания не обратил. Но что это значит? Что властники властных и властности на Украине на То есть законы про власти скасованы. Значит что? Вы имеете дом, квартиру, либо какое-то предприятие там. То есть оно не ваша властность. Бо про властность и властность дома а появляется какое-то третье лицо. Ну, чтобы так вот понятно было для простого человека, кто имеет, допустим, машины, у кого этих паспорт выписан был с 2007 года, то вы можете взять, вот, достать вот сейчас и посмотреть. Но это тоже никто не обращал внимания, потому что даже не рассказывали никому ничего. Если раньше был в паспорте написано властник, Петров, Иван Федорович, да, допустим, то на следующий день 2007 -го года пишется властность, то есть чья, уже не властник, а уже другое как бы слово. И написано там с 4 То есть уже на Петров, Петров Федорович, там написал, а якийсь третє лицо, властность мать на вашу машину, то то же самое, значит. Мы приватизовали квартиры, то есть нам говорили, что приватизировать это вы как бы в свою собственность берете. Но поскольку приват, перевод с итальянского, это лишенность, то есть фактически то, мы приватизировали, сами себя отказались от собственности. То есть, а поскольку мы скасованный закон про власть, и физические особы имеют статус отутых, не имеют никакого статуса, это Никаких прав, он не, особо не находится здесь. Физические лица, да, находятся здесь. Они а к Конституции Украины не имеют никакого отношения, ими управляет цивильный кодекс, где только обязанности находятся. Вот, тут получается такая вот интересная картинка, что на сегодняшний день все население Украины в виде физических лиц освобождено от их собственности. То есть, это факт. То есть, вы все законы можете посмотреть, я называла их, еще раз их просмотреть что и как это все принималось. Дальше. Еще такие интересные моменты. По поводу Сейчас. Значит, дальше. Что происходит параллельно? Все как бы плачевно выглядит, да, такой картинкой, что мы уже конституции не имеем никакого отношения, хотя как бы, а пока на нее ссылаются, да, в общем-то, и вроде бы как и суды ссылаются и так далее, вот, но ссылаются, это возможно как бы до определенного часа их пока не сложилась бы вот этот весь пазл, потому что то, что я вам говорила, это в Вот как бы оно принималось, эти законы. Каждый закон сам по себе, он как бы, ну, подумаешь, там где-то что-то физичное особо, ну, подумаешь, какой-то закон там приняли. Люди как бы не акцентировали на это внимание, потому что все мы бы чем были заняты? Выживанием, как бы, как бы, Вот. Но когда пас бы досложился, а когда бы он досложился до конца, то есть когда бы был сейчас подписан договор второй, так сказать, Евросоюза, который 2013 года, и которые Виктор Федорович Янукович не подписал, то тогда бы уже полностью завершилась вот эта вся эта картинка, в которой она выводилась о э, внутрикорпоративной сессионаре Это, получается, инновации, которые имеют право найматься стороной той организации, которая, в общем-то, всем этим управляет. То есть, получается, вот, картинка, вот есть ЕС, да, в общем-то, вот. Есть страны, которые туда уходят, то есть фактически все там обесправлены. в частности одна из них Украина должна была до, до подписать этот договор. И целью можно было рыбыть все что угодно, то есть создать паспорт, карту физичной особы, которой нет ни национальности, ни рода, ни племени, то есть и номер. Вот которые могут в любую минуту лишить тебя своей собственности. Тебе не надо уже судиться никакими судами, закон отправить не с Вы просто как, брали бы, выселяли там квартиры, забирали бы машины, бизнес, там все что угодно. То есть, то есть человек полностью без правил. Потому что отдельно это от будет тема, мы с вами дадим, что такое правовой статус э, людины, громадянина, национальных меньшин, э, физические особы. Что, какие, какие права и обязанности имеет каждый вот этот весь, скажем, каждый, каждое номинование. Вот, поэтому, ну, давайте как бы мы эту картинку посмотрели, что могло бы с нами быть, если бы, если бы у нас на Украине параллельно с этими процессами не происходили другие процессы, которые совершенно по-другому Сейчас повернули все то, что как бы мы с вами такое плачевное нарисовали. Был договор 1994 года, именно тот, о котором я говорила. И был создан комитет по евроинтеграции, который возглавлял Брулев, работал в этом комитете, Брюлев Олег Алексеевич. Вот. И он занимался этими вопросами. Этот, я сказала, был создан при Верховной Раде, этот комитет. И с Евросоюза во исполнение этих законов начали приходить документы на выполнение и переход на евростандарты. Но поскольку все занимались внутренними основными процессами, особо Европа тогда никого не интересовала, поэтому Олег Алексеевич, будучи человеком государственным, которым в прошлом он занимал, работал еще в Советском Союзе в Политбюро, имеет очень большой опыт работа с финансовыми международными структурами. То есть э, имея допуск к определенным документам еще Советского Союза, э, понимая как бы все процессы, которые проходили, и как бы его ну, воли Бога и так далее, был поставлен главой этого комитета, он проводит определенную работу. Во время переходного периода, а по Конституции существуют переходные периоды. Это именно до создания Конституции, это 2001-2006 год, это когда, ой, 91-96 год, когда создавалась все это, именно организовывалась Конституция, да, в общем-то она формулировалась и создавалась, и уже после 2006 до 2001 года. И как раз именно в этот период, согласно и Конституции, и согласно международных всех этих договоров, могли самовызначиться народы. То есть, как бы, и Олег Алексеевич, как раз вот в период именно этого действия, перехода к положению Конституции, понимая, как бы, суть происходящих событий, именно, как бы, самовызначая народ Украины, как народ. То есть фактически застолбил на Конституции народ Украины как бы в международном уровне и как бы народ Украины. То есть могли ну, а бы, еще другие народы, это там, которые населяются, 38 национальностей, которые у нас на сегодняшний день составляют. Но на тот момент вызначился только народ Украины. И именно в этот период, 96-2001 года, Коренной народ Украины соборганизовал свою экономику в организационно-правовую форму Республики Суверенного народа Украины. Это согласно статье 2 Конституции Украины, ой, 5 Конституции Украины, что Украина являет, являет, является, республикой. И в организационно-правовую форму государства Питона Суверенного Народа Украины. Это статья 69. Народное волеизъявление осуществляется через выборы референдум, референдум и иные формы непосредственной демократии. То есть Конституция Украины оказался хозяин реальный, который по Конституции как бы и прописан, это народ Украины. И поскольку получается, что Олег Алексеевич Брюлев, как бы, ну, как бы он это суда возглавил, естественно, это, он как бы и стал руководителем этих именно образований. И что он сделал, значит, кроме всего прочего, я еще сказала, что, зная и будучи, ну, скажем, он работал с теми документами еще бывшего Советского Союза, в котором говорилось о том, что наш Советский Союз имел статус как именно империя. Почему, когда Советский Союз распался, то многие, там, средства массовой информации, там, везде писалось, вот империя распалась, до сих пор об этом говорят. Но я, допустим, просто, как обычный человек, я считала, что это просто, ну, как-то вот. Какой-то такой называют Советский Союз империей, как великую державу, да, оказывается, нет, потому что Советский Союз имел высшую титулованную регистрацию по классификации ИСИ. И после распада Советского Союза осталось три наследника. Это регистрация. Это Украина, это Белоруссия и это Россия. То есть, как те страны, которые отдельными членами входили в ООН и больше всего пострадали в Великой Отечественной войне. Но получилось, что на Украине нашелся человек, который знал об этом в силу своего там, именно тех, своей работы, которую он раньше выполнял еще в Советском Союзе. В Беларуси, в России, как бы, таких людей ну, не нашлось, да, государственных. И зная эту информацию, и согласно Конституции Украины, оставшись на Конституции Украины, возглавил народ Украины, он его ну, как бы оставил, да, потому что всех остальных вывели в рамках физических условий по самой же Конституции, он от имени народа Украины, согласно говорит, своих правомочностей, то есть он ставит Украину на наследие именно Советского Союза, именно стандарта и сектитуловного. Это в 2001 году, и э, там такие правила, что если как вот, типа, в нотариате, если вы наследуете квартиру, вы там 6 месяцев, или что, какое-то имущество, то вы там 6 месяцев ждете, если никто не объявился, значит, вы входите в законное наследование. Здесь 9 месяцев Украина тихонько, там скажем, постояла э, в ООН, ни Беларусь, ни Россия не предъявили свои э, эти грамоты, которые были улучшены после распада Союза, как наследников именно... Советского Союза и Украина с 2001 года официально, именно в рамках народа Украины, получила международный статус как наследие иститулированный. Вот, а Советский Союз он является наследником Российской империи, а Российской империи наследником Киевской Руси. То есть и мы с вами с 2001 года фактически уже находимся не на европейских стандартах, это европейские, да, а на международных. Вот. То есть Украина оказалась на сегодняшний день находится выше Европы. То есть нас сейчас по договору с Евросоюзом, даже у 2015 года, который они хотели переписать и усугубить там наше положение, то есть нас зовут на стандарты наши, а мы уже находимся на международных стандартах высших титулованных, то есть на уровне с такими странами, как Англия, Нидерланды, Япония, США, Швеция, то есть и Украина. Вот. Поэтому на сегодняшний день в рамках именно этих стандартов высшее государственное как бы, лицо, которое вот по наследованию Российской империи, оно называлось как у нас? Государь-император, правильно? То есть мы как бы ничего не придумываем, просто-напросто взято то название, которое по праву наследования, именно титульного наследования, получил в данном случае человек, который все это сохранил, сохранил народ Украины и не просто сохранил, а приумножил его статус. То есть он на сегодняшний день называется государь-император. И давайте как бы вот возьмем слово Государь, просто некоторых пугает как бы это слово, да, в общем-то, вот что-то это такое, как бы вот непонятно там какие-то Государи появились. Разберем его. Головный судья, а, земля, ра землею, раб Бога, да, ведь Бога. Почему? Потому что у нас в Конституции, в Преамбрик Конституции, присутствует слово Бог. И у нас Бог — конституционное слово, поэтому мы можем полностью это как объект конституции, полностью можем на Украине употреблять, в общем-то, и использовать это в своей, скажем, государственной деятельности. То есть это все лишь головный судья на землею. То есть это то, что вот как бы в нашей древности были государи, которые просто охраняли эту землю, которая народам давалась ему в сохранность. И были судари, да, судьи на землею, это более мелкие там формирования. Вот. Таким образом, ну поскольку давайте посмотрим. То есть вот есть Конституция Украины, народ Украины. С 2001 года, после того, когда было все это оформлено, то э, олег, ну с ним же тоже определенная группа людей, там все это как которые остались на Конституции, э, начал возвращать людей из вот этого сектора по замежению Украины обратно. То есть начали выдаваться паспорта. е самовизначення. Вони називають паспорт самовизначення. Це людина, которая хоче обрати в статус народу до людини, вийти зі статусу раба, фізичних осіб, він самовизначається. Тобто він просто получать цей паспорт, самовизначити він просто самозазначити, що він українець. Це не національність, а це самовизначення, тому що в рамках іменно українець, будь українець там кримско-татарского походження, украинцы болгарского походження, украинцы там, ну, то есть 138 национальностей у нас, то есть это как вот раньше был советский человек, да, своего рода, да, как бы, ну, были разные национальности. То же самое, вот, согласно международным стандартам, будут самовызначаться уже согласно Конституции Украины разные национальности, образовая диаспоры. Теперь, давайте еще раз посмотрим, поскольку мы получили наследие политику э, титулованному, Украина, то фактически она получила наследие как бывшего Советского Союза. А это предполагает именно э, э, право на объединение всех бывших республик, которые входили в Советский Союз. То есть фактически, если мы так еще вот нарисуем, то, ну так, фактически, не хочется вытирать, тут все, давайте как бы вот здесь выберем. Украина получила это наследие и фактически стали как бы в центре, да, и сами как бы получили, сами родили. И Украина сама же первая, как Великое княжество, вошла уже в эту империю. Вот, империя, чтобы понятно было. Это ну так вот на логику, как бы у Евнем, был, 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 допустим, председатель Совета э, Министров, э, ой, значит, был э, у нас, э, допустим, там Брежнев, да, он был э, председателем как он там назывался, уже забыла, Советского Союза, а были главы республик, республик, то есть были, кто возглавлял республик и таких республик было 15, да, на Советском Союзе, ну, то есть то, что мы, как бы, знаем, вот, поэтому у нас на сегодняшний день мы с вами возвращаемся поступку по наследию, к тому же есть государь-император, но, в данном случае это Руев Алексеевич, который по праву как бы, получил это наследие. Есть Украина, которая первая вошла, организовала и вошла в эту империю. Где уже великим князем, государь император, дал ему полноважение, титул и все, является это завгородник Анатолий Иванович. Здесь как бы главное лицо, великий князь Украины. Вот согласно вот этому вот всего, именно, именно вот этих вот всех как бы, структур, которые мы с вами увидели, международных стандартов. И мы остались на Конституции, все, которые получают сейчас паспорта суверена, мы сейчас находимся на Конституции Украины, и по международным стандартам, по международным стандартам, сервитут физических особ, он находится при Конгрессе национальных меньшин. Это по международным То есть в Украине на сегодняшний день начинает фактически разбудовываться Конституция Украины. Если здесь это нет, то мы фактически что разбудовываем демократичную державу, именно унитарная держава она на самом деле до на Конституции находится. Дальше. Республика. Народная держава и государство, ты трудно народа Украины. Значит, вот у нас получается такая картинка. И получается, что если мы так нарисуем, допустим, вот Украина, уже как бы, да, Украина, которая состоит из как государства, как княжества, как государство, она состоит народная держава. Демократичная держава, унитарная держава и республика. так, да, бы В следующий день. И вот так как бы можно будет разбудувать нашу всю конституцию. У нас это все прописано. И главой этого всего является великий князь Украины, я еще раз повторюсь, повторяю, как загородник Анатолий Иванович, где находится э, в народной державе значит, допустим, э, Находятся здесь еще будут находиться у нас структуры э, стена коренного народа и конкретно национальных меньшин. То есть по конституции нам же положено э, национальные меньшины, а по международным стандартам, как это организовано, как бы в странах, это вот делятся на такие категории. И именно при конгрессе национальных меньшин по международному статусу конкретно национальных меньшин имеет право иметь при себе сервитут физических лиц. Вот он. То есть, фактически, э, все 45 миллионов людей, которые сейчас находятся на Украине, несколько миллионов сейчас получили уже паспорта, перешли под Конституцию, вернулись в Украину, находятся вот во всем этом образовании при Конгрессе национальных меньшин. То есть в статусе иноземцев, мигрантов, рабов, физических лиц. Вот. Ну и как бы на сегодняшний день э, наша задача максимально начать пояснять как бы именно этот статус. Вот, допустим, у нас сейчас начинают организовываться различные ссылаются на Конституцию Украины, многие начинают организовывать там территориальные громады и так далее, и так далее. Но все эти категории, они организовываются только в рамках физических оси. Как бы оно ни называлось, как бы оно там ни провозглашалось, что бы ни делалось, но это все находится вот в этом статусе по Украины. Только получив паспорт, именно перейдя статус, определившись обратно в Конституцию, именно как в Князку Украина, да, в общем-то, э, получив паспорт э, э, суверена, да, в общем-то, вы переходите уже в правовое поле Конституции, тогда как бы можете организовать структуры самоуправления. Потому что существует несколько согласно международных стандартов, на которых находится Украина, существует несколько уровней самоорганизации, э, как бы тех людей, которые живут на территории. Нижнее это самоурядувание. это физические лица. Это физические, они самоврядовываются, какие-то уровни и так далее. Следующий уровень это самоупорядкование. это самоуправление национальной машины. И высшее это самоуправление. Все, коренный народ, как хозяин земли, как титульный народ, именно создают именно структуры самоуправления. Поэтому все территориальные громады, которые созданы на сегодняшний день, это касается наших там, и всех там, ну все, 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 что только было создано, но все Це структури самоврядування, самоврядування, які знаходяться поза межами України. І по всім законам, кстати, именно которые приняты вот здесь, да, в якому фактично Україна сейчас живет, то міжнародні, міжнародні організації, а ми находимся в дипломатич... Дипломатич... Ми маємо дипломатичний статус по відношенню недоторканість по відношенню до михранка, фізичних осіб, то по всім законам, которые здесь. обязан ага, наступать уголовная ответственность по любым действиям относительно народа Украины. И вы можете это просмотреть, я уже не буду сейчас это называть, и Уголовный кодекс, и все другие законы, которые об этом, в этой части, везде прописаны. То же самое конституционные суды, как бы которые проходят, следует читать прямым текстом. Там говорится народ Украины про народ Украины, сочетается вот, который находится на Конституции, который сам определился в статусе ИСИК, титулованный, находится в рамках Республики Суверенной Народа Украины, э, Демократической Державы, Народной Державы, а соответственно, народа Украины, то есть Княжества Украины. Ну, вот как бы такую маленькую таких вот у нас встреч будет еще не одна, это будет поясняться более подробно все, потому что здесь на каждом моменте еще можно целую лекцию прочитать. Потому что, допустим, у нас в Академии по республике дается ну, на сегодняшний день 22 часа пояснение, более углубленное каждого момента, конечно, вопросов возникнет, возможно, много, поэтому, возможно, на сегодняшний день пока как бы остановимся. Ну а так вот будут еще следующие какие-то у нас с вами такие встречи. Спасибо за внимание.